Слушай, на, дому, на дому слово. Спасибо. Как говорят в поле чудес, пользуясь случаем, хочу сразу поблагодарить, во-первых, организаторов этого баскетбольного праздника, баскетбольный клуб Политехника Галичина, который принял в своих стенах в этом замечательном городе это мероприятие. Это нефтеперерабатывающий комплекс Галичина, который оказался действием в проведении этого мероприятия. Ну и надеюсь, что турнир, окончание турнира пройдет на достаточно высоком уровне, и мы разыграем красивый замечательный кубок 2013 -го года. Какие вопросы ко мне? призовой фонд. Вопрос хороший. Если я говорил, что он будет, он будет. Вы знаете, мы вели переговоры с двумя очень серьезными организациями. Я не хочу называть имен, потому как они свое логическое завершение не получили. В этом году мы хотели провести и финал четырех, и матч звезд за деньги спонсоров не за свои, а за деньги спонсоров, чтобы самим себе дать почувствовать, насколько интересное и серьезное у нас мероприятие. Не все сложилось так, как нам бы хотелось. Тем не менее, НПК Галичина выступил одним из спонсоров проведения этого мероприятия. Участвовал, участвовали еще ряд местных структур в организации этого мероприятия. Суперлига в качестве своего вклада проводит финал четырех без взносов, которые обычно, как это принято по регламенту, платят клубы за участие в розыгрыше Кубка. И на ближайшем собрании по итогам розыгрыша финала четырех, розыгрыша Кубка, на ближайшем собрании мы, я думаю, проведем вопрос о том, чтобы победитель Кубка в следующем году участвовал в розыгрыше Кубка следующего года без взносов это достаточно приличная сумма. Я думаю, таким образом мы клубу-победителю, клубу, который завоюет этот замечательный приз, дадим возможность часть денег не просто сэкономить, но, наверное, свой бюджет не разорить на эти деньги. Через Украину, а вы из какого города? Ну только а что вы спрашиваете? Это самый лучший город. Это действительно интересный город. В Одессе будут другие интересные мероприятия происходить. А что касается Львова, здесь еще не было таких такого уровня мероприятий мы не проводили, и поэтому для того, чтобы дать местным болельщикам местной публики, местным командам. А у нас здесь на западе Украины, запад Украины представлен двумя командами, Львов и ивано франковск Чтобы дать возможность показать себя во всей красе, мы поэтому единогласно решением учредителей Суперлиги решили проводить финал четырех в Львове слово директору клубу Добрый день. Ну, в первую очередь, мне бы хотелось поздравить наших болельщиков с тем, что нам дали право провести финал Кубка Суперлиги в городе Львове. То есть хочу поблагодарить за эту суперлигу. Хочу поблагодарить все остальные клубы, которые согласились и дали это право нашему клубу. Хочу поздравить наш клуб, который в этом году, скажем так, э, выстрадал <scenes możemyILENCY> это право. Вот. Ну и находясь в верхней части турнирной таблицы, наверное, завоевал это право провести и принять этот кубок у себя. Ну и надеюсь, что он будет очень хорошо смотреться в нашей горке для кубка в Львове. Это ваши хотелки. Бачу по очах, что есть запитание до пана Крыла. Пожалуйста, можете их поставить. Уже и помолились. Снимайте. Если можно, я бы хотел сказать два слова. Да? Что касается, вот, э, многочисленные вопросы возникают по поводу формата проведения финала четырех. Хотел бы вам сразу пояснить, что э, в этом году он получился, во-первых, он получился, потому что учредители Суперлиги единогласно решили, что такой красавец не должен храниться на складе. Суперлиги и год не должен быть пропущен для розыгрыша этого кубка. Это первое. Второе. Формат, в котором он проводится, к сожалению, в этом году достаточно усеченный. Но это произошло по объективным причинам, поскольку ряд клубов Суперлиги заявились даже не в одно, а в два европейских первенства. Поэтому у нас немножко получился скомканный календарь в этом году. И не хватило нам места и времени для того, чтобы разыграть его всем составом клубов Суперлиги. Что касается команд участников, я бы хотел обратить ваше внимание, что это достаточно сильные команды. Это команды, которые все находятся в лидерах турнирной таблицы. Как я уже говорил, у нас нет в этом году ни топ-команд, ни аутсайдеров. Каждая команда имеет возможность и право на победу. Чемпионат достаточно интересный, и вот по итогам двух кругов этого чемпионата команды, которые находились в верхней части турнирного таблицы, получили право разыграть Кубок Суперлиги. Получилось достаточно справедливо и интересно, на мой взгляд. Поэтому та критика, которая раздается в этом году в адрес Суперлиги, мне кажется,